Всем привет! Хочу с вами поделиться супер средством в борьбе с сухим кашлем. При влажном кашле это средство не подойдет, так как горячее молоко, оно не способствует отхождению мокроты, а наоборот препятствует. А при сухом кашле, когда вы даже спать не можете ночью, когда кашель выворачивает все внутренние органы наружу, просто великолепно справляется со своей задачей. Этим средством поделилась с нами женщина, которая также переболела с заболеванием, которое сейчас охватило весь мир. Так что записывайте скорее рецепт. На стакан горячего молока мы берем чайную ложку сахара. Сахар я уже добавила, поэтому размешиваем. И берем десертную ложку коньяка, любого коньяка. Добавляем, перемешиваем и пьем. Моей дочери это средство помогло уже в первый же день. Перед этим она несколько дней не спала, ей не помогала ни одна микстура. И поэтому мы уже начали применять это средство. Напомню, если кто не знает, моей дочери 18 лет, поэтому я взяла на себя такую ответственность и разрешила ей применять такое средство, несмотря на то, что оно содержит коньяк. Дочь в эту же ночь уже спала замечательно. Кашель ее не мучил, не долбил. И буквально 2-3 дня, и кашель у нее прошел полностью. Так что попробуйте. Я думаю, вы останетесь довольны. И надеюсь, что это средство вам поможет. Так что будьте здоровы, берегите себя и своих близких.